Всем привет! Сегодня снова с вами Басон. Мы продолжаем проходить второй дополнительный эпизод игры Alan Wake. Так, нам тут деревца поставили. А, нехерово так. Попробуем все пройтись. О, инструменты. Хоть патроны дают, и то хорошо. И не падают в пропасть, как в предыдущей части были. Так, револьвер, у нас все заряжено, револьвер максимум. Да, блин, мостик, конечно, не маленький. Так. Блин, вот, конечно, бродить вот так вот... Ой-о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 й
Бля, я думаю, что за фигня? Ты откуда подкрался, мужик? Иди полетай. А, это типа маленькие маячки такие. Глаз Мордора, блин. А, глаз Сарумана. Вот от чего эти глазики-то. Когда уже тьмы нет, они все равно прут на нас. Уже вслепую, как говорится. Больше вспышек нету? Давай поджарим тебя, мой маленький. Батарейки пока не жалко. Ах, как хорошо. Ура! Нашпиговали чью-то задницу свинцом. Так, давайте перезарядимся, а то хрен знает, что еще вылезет. И возьмем дробовичочек наш. А то так уже револьвера патронов не хватит. Даже в скале этот сраный телек. Even with the light gone, all I could do was keep going. Ой, зря он это сказал. По такому мостику шарится. Да еще хрен знает. Еще он, друзья лезут всякие. Блин, я думал, сзади уже лезет это. Опасные мостики. И опять стопудово какое-нибудь колесо. А, нет. С
Since we're being so frank here, Alan, and let me just reiterate how happy I am that you've had this breakthrough, I would like to summarize your condition. By all means. And please, just let me know if you think I'm being unfair. All right. Well, let's start with the obvious. The car crash. Untreated head trauma. All due respect to Doc Nelson, but he's hardly a neurosurgeon. I think that the injury has affected you more than you realize. Yeah, I have had bad headaches. Then there's your history of substance abuse, which, combined with your chronic insomnia, has resulted in hallucinations and extremely poor impulse control. That's a dangerous combination, one which your wife has unfortunately had to suffer from far more than you. I know she has. I don't think I'm exaggerating when I say that you are existing in a state of all-encompassing denial. Your vivid fantasy casts you as a heroic victim and allows you to skirt responsibility for your own actions. It allows you to solve your imaginary problems and dismiss the things that truly trouble you. In your self-serving delusions, your personal problems are assets that allow you to save Alice, perhaps even the world. Dr. Hartman, I think that's spot on. I can't argue with any of that. Well, I'm sure I'm stating the obvious. I don't want to labor the point, but, well, No, I understand. It's important that I face it. Precisely, Alan. You've put so much effort and imagination into this self-deception, but what good has it really done for you? You refused my offer of help, and here you are. Did being so obdurate really get you to a better place? No. No. And did it... Да. Можно было, конечно, слушать всю эту запись. Так, а это как? А, выйти нельзя. This was just another attempt to confuse me. By now I knew these phantoms and figments for what they were. Echoes of the pain, guilt and hopelessness, a part of me. В общем, болтовню мы не стали слушать до конца. It was just another toxic mirage. It cut deep, but that made me all the more determined. Блин, а там осталось еще. Snap out of it. I didn't know where to go anymore. I had to make myself see the light. А наверх. Нет, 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 нет. Вот, блин, а. Кто так придумал? Сделали, блин, что половина падает. Что там в яму падали патроны? Что здесь эти батарейки упали? Бежим, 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 а то фиг знает. О, привет, ребята! Где ты, мой маленький друг? А где большой друг? Так, подзарядь немножко фонарик, чтобы спуститься побезопасней. Да ладно, у меня же эти фаер есть. Я нажимаю фаер, а нифига не. Иди сюда. Откуда же вы лезете, мать вашу? И ты откуда вылез?
Блин, 2 фаера осталось всего. Ну вас в баню, на вас патронов не напасешься. Well done. You have come far, but there's still a little further to go. You must take full control of your own mind. Reject all of the fantasies you have constructed. Yeah, well, I think I can do that. A lot of the stuff I've seen here is personal and ugly as hell. I'll admit it hurts, but it's not fooling me. I know it's fake. Good. You are aware. The part of you bent on self-destruction is not. But you must be careful. Just because you know the lies for what they are, that doesn't make the danger any less real. I'll make it. I don't have any choice. Here. I cannot come any further, but this will help you on your way. Thanks, I guess. Так. Hey, let me tell you something, Alan. I know how your mind works. You screw up, then you start analyzing it, and before you know it, you start writing all these horror stories in your head. Don't you? Come on, I don't do that. Yes, you do. I know how it goes. You're a complete failure. О, как освещает все это место. Да иди ты в баню. See? I know you. О, как можно сжигать их. Тьма наступает. И что дальше? Сразу всех. Мужики! Загар! Вся фигня. О! Пока! Зачем тратить патроны, когда можно вот так вот сделать? Идешь спокойненько и всех ждешь. И все. Да, в подходящий момент как раз самое то уворачиваться. Давай, давай, еще. Мужики, заходите. Еще есть желающие или все? Сгорели на работе. Минус один. Да ладно.
Да, опасно. Надо пока постоять на, здесь на свету. Подлечиться, а то... Вот так вот. Вылезет какая-нибудь хрень. Из-за яйки. А здоровья-то нет нифига. Да бежим, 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 бежим. И все, пошли все нафиг. Я в домике. Ну, погнали дальше. И вот так вот идти полдороги. Зашибись, зажигаем. The lighthouse. I was relieved to have made it here. Так, все, мы у маяка. Что у нас здесь? Забраться на маяк. Zane had left me. I wasn't sure what the dark presence had done to him if he couldn't follow. But from now on, I was on my own. Still, he had gotten me this far. I would never have made it by myself. This thing was going to end. It wouldn't be long now. Ветер так реально прям гудит там. Еще один маяк наверху, а я вылез вообще не на маяке, а где-то в другом месте. Вход перед домом прям этим. The way the dark place flowed. Хотя бы не отобрали оружие. Нифига себе мостик тут. Пускай туда сбегать. Здесь дорога будет закрыта. Интересно. И куда же нас привело? О. Еще одна игра. А туда можно зайти, нет? Нет, нельзя. Ладно, пошли вниз. Сейчас чувствуется, намечается битва конечная. Только у кого будет конец? Жесть какая-то творится непонятная.
такой звук, как будто ветер воет в трубе. Честно, реально мурашки по коже от такого вот звука и вот атмосферы. Если особенно сидишь, когда играешь в наушниках там или ночью еще. О! Hey, Al. Feeling kinda depressed here. What? So Zane's your new buddy now. I feel abandoned. This is ridiculous. You're not even real. That doesn't mean I don't have any feelings. Нифига себе тут мостики. Thing is, you need to get all rational here. Abandon your fantasies, right? Well, I kinda hate to say this, pal, but I'm one. Fine, you're abandoned. Bye. Телеки в стенках, блин. Почему нельзя сделать прямой? Al, what I'm saying is the only way you're getting in that cabin is through me. It's one of those kill your darlings things. But hell, you're used to that, big shot writer. Am I right? It was in everything. It was even taking the people Wake knew, turning his friends against him. They were all against him. Зашибись написал. Какую дурь надо было курить, чтобы такое придумать? When you're this desperate to keep yourself from getting better. Here we go. I'm earning the 50% commission. It's great that you first make yourself an imaginary friend, and then you can't even get along with that guy. People skills, Al. You're a master. О, патроны, батарейки, причем бесконечные. Так, войти в дом, ясно. Миссия ясна. О, здесь еще. Доктор, ты задолбал меня уже. Что при жизни, что без жизни. Иди сюда. Паразит ты. Готов. Что мне это напоминает, это вот мультик, где этот дом, дети боялись дом войти, который мог их съесть. То есть мне сейчас со всеми что ли справляться здесь? Блин, да пипец, они еще и быстрые, и фиг знает как их убивать всех сразу. Типа защита в доме, что ли? Поймал момент.
purpose? Because your wife tried to help you and your ego couldn't take it? And because of that, you... I've been killed a dozen times over. BFF, Al! BFF! Один готов. Вторая защита типа упала. Жарим. Все, готов. Да ладно. Да ладно. А, зараза. Теперь он еще и бегает. Зашибись вообще. Спидстер хреново, блин, да еще и три раза его убивать. Ну и где ты там? Летаешь. Ни одной ракетницы, ни одной гранаты. Самого нужного как раз ничего не дают. Зараза ты такая, а? Да блин, а? Да блин. Нажми на тормоз, зараза. Шило в заднице. Есть. Давай, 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 давай. Блин, зашибись, хоть с обоим выпустил все. А то, блин, на ружьем пока перезарядишься. Так, ну по максимуму затариться, если есть возможность. Хрен знает, что дальше нас ждет. Так, все телеки перегорели. Идем в домик. Ищем свое, типа, второе я. Где я?
happened to me. I can't find my way. It's too dark. Why is this happening to me? Проснулся. Just like that. My mind was clear. Zane had been right. I could think clearly again. But I couldn't survive in this place the way he had, and I might not make it back a second time. Leaving this place would be hard. Maybe impossible. It wouldn't take much for my thoughts to stray again. It was too easy to get lost in the dark place. Before, I was ready to curl up and die, let myself slip away. But here I was, the yet unwritten future waiting to unfold before me. A sequel to Departure. My name is Alan Wake, and I'm a writer. Конец дополнительного эпизода 2. Ну вот и все, теперь полностью вся первая часть игры Alan Wake пройдена, включая два дополнительных эпизода. И скажу честно, второй эпизод был короче первого и как-то, по-моему, полегче. Потому что здесь много моментов было, где убрал камни, там сожглся там всю толпу, а в первом эпизоде было в замкнутых пространствах много врагов и ограничений патронов. Но здесь... тоже интересный момент был создан, что как бы второе я наше писало нам же плохой сценарий, грубо говоря, нашей жизни здесь. Но мы победили. Так что на этом мы закончим прохождение игры Alan Wake. Я всем еще раз советую пройти игру, особенно... основную часть, и если у вас есть возможность пройти еще дополнительные эпизоды, как бы разъясняющие, что после прохождения основной игры происходит в дальнейшем, чтобы Алан вернулся из темной обители в мир живых, так скажем. Ладно, всем спасибо за внимание, ставим лайки, подписываемся на мой канал, оставляем комментарии под видео и ждем прохождения дальнейшего других игр, каких вы захотите, если вы какие-то хотите, чтобы я проходил, пишите в комментариях. Всем удачи, всем пока, с вами был Басон.